Афанасий Фет. Вот уж летние дни убавляются, читает Павел Беседин. Вот и летние дни убавляются. Где же лето, лучи золотые, только серые брови сдвигаются, только зыблются кудри. Кудри седые, нынче утром, с судьбиною горькою, истомленный, вздохнул я немножко, рано, рано, румяною зорькою, на мгновение зарделось окошко, но опять это небо ненастное, безотрадно нависло над нами. Знать опять. Мое солнышко красное, залилось ты, вставая слезами. 19 июня 1887 года.